с вами Ленкамин. Сегодня у нас на объекте угловой будет камин из гипсокартона. Заднюю стенку опять отбились от дом каркасник. Сделали воздушную прослойку, потом идет материал Fireboard. Далее будем обшивать ватой камин БАЦ. Ну, у нас получится пирог из стороны изоляции. Подготовили основание из кирпичей. Можно покупать подставки чугунные, да, но это более бюджетный вариант, там пару тысяч вы сэкономите. Итак, задняя стенка завачена ватой камин БАЦ с фольгой наружу. Установили каркас, поставили топку. Сейчас будем собирать дымоход, промазывать герметиком по внутреннему диаметру. Герметик печной, черный. Устанавливаем дымоход. Первая труба голая идет, да, без сэндвича, без ваты. Швом наружу. В случае мало ли, не дай бог там конечно что-то лопнет, чтобы это можно было посмотреть. Там, да, сняв передний лист гипсокартона с ваты, а не разбирать всю конструкцию. Далее пойдет шибер, ну, чтобы закрывать и пускать воздух. Собираем дымоход по конденсату. Также сейчас промажем все герметиком, ну и будем дальше собирать конструкцию. Так, монтаж дымохода закончен. Наш дымоход из 321 стали. Сталь предназначена для дымоходных систем. В последнее время очень многие монтажники и компании продают дымоходы из 34 стали. Вот, она, к сожалению, не предназначена для дымоходных систем, но там, раза в полтора, наверное, она дешевле, чем 321. Вот, монтажники, дабы уменьшить стоимость сметы, начинают переходить на эту сталь. Но это, к сожалению, неправильно, поэтому мы так и не делаем. Мы делаем правильно. Наша сталь 321, 1 мм толщиной, которая прослужит вам, ну, очень-очень долго. Сейчас вот места просиликоним некоторые. Ну и попробуем затопить. Итак, дымоход подсоединили только что. Сейчас пока пробуем. Пробная первая протопка. Все работает. Тяга есть. Сейчас обошьем короб ватой и закроем гипсокартоном. Так, монтаж камина закончен. Монтаж выполнен за 3 дня. Что хотел бы сказать. Первый низ короба сделан из материала Fireboard. Верх короба сделан из гипсокартона кнауф-огнестойкий. Осечка воздуха, ну все как обычно по сути. Вот такой вот получился товарищ.